Сборная России по хоккею победила команду Чехии в матче второго тура Кубка Первого канала. Встреча прошла на ЦСКА-арене в Москве и завершилась со счетом 4-1. В составе россиян дубль оформил Максим Мамин. По одному взятию ворот провели Антон Бурдасов и Андрей Кузьменко. Единственную шайбу проигравших на свой счет записал Лукаш Седлак. Российская команда единолично возглавила турнирную таблицу, набрав 5 очков в двух матчах. Второе место с 4 пунктами занимают шведы. Третьими идут финны, у которых 3 балла, замыкают квартет Чехии, которые не смогли набрать очков. В последнем туре россияне встретятся с командой Финляндии, а чешские хоккеисты сыграют со шведами. Россиянин Глеб Ретивых занял 3-е место в спринте свободным стилем на 4-м этапе Кубка мира по лыжным гонкам. Соревнования проходят в Дрездене. Первым линию финиша пересек итальянец Федерико Пеллегрино, преодолевший дистанцию за 2 минуты 21,96 секунды. Второе место занял британец Эндрю Янг, отставший от лидера на 0,53 секунды. Ретивых уступил победителю 0,91 секунды. В общем зачете продолжает лидировать россиянин Александр Большунов, финишировавший в этой гонке 4-м. Вторым идет норвежец Йоханнес Клебо. Тройку лидеров замыкает Янг. Женская сборная России по гандболу обыграла команду Нидерландов со счетом 33-27 в матче за 5-е место чемпионата Европы. Соревнования проходят в Дании. Ранее россиянки набрали 7 очков в основном раунде турнира и заняли 3-е место в своей группе, что не позволило команде пробиться в полуфинал. Участники 1/2 финала турнира гарантировали себе участие в чемпионате мира 2021 года. Россиянкам для квалификации на турнир будет необходимо попасть в десятку лучших сборных по итогам европейского отбора, который пройдет в марте. Баскетболисты московского ЦСКА на своей площадке обыграли петербургский «Зенит» со счетом 83-65 в матче 15-го тура регулярного чемпионата Евролиги. Самым результативным игроком матча стал защитник армейцев Майк Джеймс, набравший 20 очков. В составе гостей самым точным был Кевин Пангас, в его активе 14 баллов. Для ЦСКА эта победа стала 10-й подряд в Евролиге. Клуб поднялся на первую строчку турнирной таблицы с 12 победами в 15 матчах. Петербуржцы идут на 8-й позиции, выиграв в 8 встречах в 13 играх. В следующем туре армейцы встретятся на выезде с французским Виербанном, а петербуржцы дома сыграют с сербской Цервеной Звездой. Перейдем к событиям нашего региона. Вторые зимние международные спортивные игры «Дети Азии» пройдут в Кузбассе в 2023 году. Об этом сообщает «Спорт Якутии». Соглашение было подписано накануне. Известно, что соревнования примут 4 города Кемеровской области. Это Новокузнецк, Таштагол, Междуреченск и Кемерово. Напомним, первые зимние игры «Дети Азии» прошли в Южно-Сахалинске в 2019 году. Якутяне завоевали 3 медали на всероссийских соревнованиях Кубок Сибири, которые прошли в Новосибирске. В спринте классическим стилем серебряным призером стал Александр Клугин. Также в его активе серебряная медаль гонки на 10 километров коньковым ходом. Первым финишировал другой якутянин Михаил Соснин. Таковы главные спортивные новости к этому часу. Занимайтесь спортом и будьте здоровы!